Ну все, жранули. Заводимся. Все системы к бою. И поедем дальше. Вперед. Труба зовет. Опачки. С Богом. И тут уже вон следующие ждут посидеть. Офигеть! Мало того, что ветрище, с таким грохотом падает гнусь об велосипед, прям ударяется. Аж слышно, как будто капли дождя. И обвизор шлема, в общем, жестяч такой, прям так боязно, что в рот залетит или в ноздри. Потом не отхлебаешься. Сердце. О, как речушка. Едешь, едешь, едешь. Куда она? Когда она? Машины. Ветер. Гнус. Наклонил голову вниз, влетел в такую ямищу. Не знаю. Смотрю наперед. Назад успел жопу приподнять. Так что, надеюсь, восьмерки такой уж не будет. Но после смены покрышек все равно отвезу. Пусть спицы отрегулируют, за счет спиц как раз все выровняют биение в оси. Всяко дешевле, чем самому станок за 30 тысяч покупать и сидеть ковыряться. А вот эти фишки с Алиэкспресса для подтягивания спиц — это полная фигня. Потому что у вас вы подтянете по камертону каждую спицу, а колесо может бить еще больше и сложиться в восьмерку. Потому что профили, все это, покрышки, все это имеет свои погрешности. Поэтому после того, как укомплектовали колесо, нужно брать и везти специалистам. Весина корпус 2 километра прямо. Пропустим товарища. Тем более больше никого нет за нами. А мы, соответственно, выходим на центр дороги. Главное у нас заканчивается. Уходим. Теперь здесь главное. Все норм. И опять на обочинку. Странно. По мне так 2 километра еще не было. Но лесной корпус уже обозначен. Ну хорошо. Сейчас посмотрим, чего тут. Тут где-то гостевой царский домик. Ну, мы посмотрим, какие тут еще достопримечательности. В принципе, изначально я люблю архитектурно все осматривать. Но здесь есть вон всякие тропы. Вот памятник Стелла, если видно, погибшим, павшим воинам. Нам показывает 113 метров. Вот такие пруды здесь. Симпатично так все.
что такое? Да иди ты на кол. Я думаю, нам вот сюда, наверное. Да. Здесь у нас что? Лисинский лесной колледж. Вот здесь вот наших лесничих обучают, привечают. Экшн-камерка всем хороша, конечно, кроме того, что на ней закончилась память. Пришлось чуть-чуть поудалять. Ну, в общем, я фотографии сделал, показал, что тут есть что посмотреть. Едем северо-восток-восток. Ветер прям в лицо. Ну, хотя бы гнус куда-то делся. Уснул, что ли? А, не, блин, обманулся. Вот он опять появился. Ветер, конечно. Я на всякий случай 3-й слой с собой взял. Я правила этих слоев соблюдаю. Это полезно. Как и хорошая велосипедная одежда, правильная. Очень полезное дело. Стараюсь каденсом держать. А тягуны и все это дело не отягощаю. Просто снижаюсь, повышаюсь по скоростям. Да, нормально, жить можно. Я не спортсмен. И всякие бреветы, хренеты. Я с таким не гонюсь. Просто кататься. Тут какие-то сюти нижние. Так что виднеется уже хорошо. Это лучше, чем ничего. Строение. Фух. Какое эпичное название. Ну, по сути, это Тосно. Обманулся, вспомнил. До Тосно еще какать и какать. Валить и валить. Ну, вот теперь Тосно, наконец-то. Сейчас мы его пересечем. И пойдем дальше туда, на Нурму. И мимо карьеров. В свою любимую Костую и дальше домой до Любани. Трило просто конский. Проезжаем станцию в Тосно. О, какая. Вообще капец, ни одной нормальной, ничего, ни остановки, нифига. В Нурме подъезжаю с горем пополам.
Сдохнуть можно, какой ветрило. Прям четко с востока. Доехал. Что дальше вон туда, куда машины поворачивают. Но это потом. Ну все, пит-стопчик организовал. Небольшой. Едем дальше. Дальше в Костое. Остановлюсь, уже попью чайку, доем бутерброд, там всякое такое. И дальше мелкими перебежками. Болото. Всякие, видите? Живописные места. Это Шапкинские карьеры. Вот тут вот особенная красота у нас. Вот такая прелесть. Ну а мы пилим дальше. Вон он поворотик. И нам направо. Наш поворотик. Так, а ты чё, товарищ навигатор? О, опомнился? Бедненький. Мучил я тебя уже. Сколько? 100 с чем-то мы уже проехали. 107 почти. Ну, норм. Едем до Костуи. Еще немного. Еще чуть-чуть. Последний бой. Хотя, не, блин, еще не последний. Еще только до Костуи. А там еще. Ничего. Доберемся. Вот здесь, кстати, справа находится такая эко-деревенька, где можно приехать, снять домик, отдохнуть, попить молочка и козьего, и какого угодно, на лошадках покататься. В общем, там хорошо, нормально. Вон она, Костя. Ура! Сергей Лазарев. Снова Алаверды. Сейчас отдохну, выпью чаю, съем бутер. Все, что там было, тоже съем. Пододенусь, сменю освещение и пошпилим дальше. Нело прям вообще моментально. Так что сейчас сменил режим освещения. Здесь теперь ночной маяк вместо дневного. То есть такое мерцание. А здесь поставил самый слабый свет. Пока вполне. А дальше поменяю на средний. И этого будет достаточно, чтобы ехать в самых-самых дребенях. Ну все. Сейчас надеваю сверху еще дополнительную курточку. Перчатки с длинным пальцем. И поехали. Как-то так. Поскакали. Все, Костуя Изова. Едем дальше. Котяра хренов. Я думал, ты лиса. А тут у нас вопиющая несправедливость. Едешь, такая красота. Жизни радуешься. Ивановская. Можно было просто написать: село «Здравствуй, жопа, Новый год». Почему? А вот почему. Вот так вот. Кончился асфальтец. Как так можно? И это на протяжении нескольких километров и нескольких населенных пунктов. Так вот будет такой, не знаю, как это называется там. В общем, для хардтейла тут еще куда ни шло. Я тут вилку открываю и попер. А так, конечно, жопа. Вот здесь уже не видно
Сюда поворот, вот написано. Мужской монастырь. Макаревская пустынь. Ездили мы туда с сыном. На хартейлах еле пробрались. Обычно батюшка паломников берет где-то там на болотоходе. Да еще не просто таком обычном, штатном, а специально для него сделанном. То есть места непроходимые просто капец. А вот с той стороны, ну мы это все с вами можем как-то проехать потом в следующий раз. Сейчас уже все равно ничего не будет видно. Но справа, вот здесь подъемчик такой. Сейчас я попробую вкрутить. Что-то ноженьки уже не хочут. Вот. Справа там в закуточке такая разбомбленные руины какие-то. Церковь. Кладбище осталось. Подхоранивают до сих пор. А церковь никто не восстанавливает. Ну, как-то так. Слева от меня Васькины Нивы. Васькины Нивы. Едем дальше. Новинка. Что-то с переклюком у меня. Задним как-то начинает хандрить. Новинка тоже у нас без асфальта. Ну, хоть поплевывают что-нибудь каждую весну. Так, чтобы уж совсем. Потому что все туда засасывает, и он всегда с дырами после таяния. То есть асфальт у нас тоже тает. Едем дальше. Пельгора, не знаю, какой-то с корнями финскими название. Да и жили, в общем-то, когда-то в этих местах, широтах и краях финны во многом количестве. Освещение средняя яркость. Но у меня направлена фара чуть пониже, потому что я водителей уважаю. Но очень хорошая боковая подсветка. И здесь очень грамотный рефлектор. Фара просто класс. Липкий. Бородулина. Любань. Ага. Еще немного. Загородный проспект. Ну, дороги тоже все уже того. Икс, поворот. Опачки, кверху жопочки. Там наверху памятник погибшим воину. Вот. Икс, финишная прямая. Тыдым. Тыдым. Тыдым-дым. Яблочки еще. Антоновка. Так, красота моя. Все, девки спят все. Там-тарарам, там-тарарам. Вот мы и приехали. Все, ребята. Фу. Семейство меня уже встречает, вон орут, двери открыли. Ну, как-то так. Цель достигнута. Поездил, покатался, 136 километров сегодня пробил. Все, всем пока. Всем добра, бобра. Встретимся.